І так, я прийшов на роботу і тут натхнений темою шкоди паління, я показав відео, яке знімав до цього з Діаною, так. І ось питаю ще декількох друзів про те, чи палили вони і збираються. ну як вони кинули там, і взагалі їхня історія, їхній їхні роман з цигаркою. Привіт! Привіт, Сергію. Мене. До речі, може говорити як українська, так і російська насправді, як ті зручніше. Привет, Сергей. Меня зовут Валера. Я в свое время очень долго курил. Недавно бросил, полтора месяца назад. Вот. Это началось в студенческие годы. Первый курс я не курил вообще. Но вот перед сдачей экзаменов я начал курить сигареты. Потому что все курят. И я так посмотрел, ну, что по себе не начать курить. Вот. Ну и решил закурить. О, можно я тебя перебью. А как ты помнишь первую, ну, первые сигареты и ощущения твои? Первые сигареты мы выходили в школе в туалет мужской. Вот, и пацаны, которые, ну это было модно в свое время курить. То есть если ты кур куришь, значит ты крутой, короче ты ну, босс ты. То есть все старшие курят, значит ты должен курить. То есть ты в авторитете, ты так же как и ну, и пацаны, и тёлки, короче, в принципе, это э, думали, да. Вот. Ну, первая сигарета моя, это в туалете, как я уже говорил, закурил. И такое приложение было, надо сказать, папа идет или мама идет. Вот, и ты делаешь, не понимаешь, как сказать, да, папа идет, мама не получается, потому что ты зеленый, с тебя все, короче, парит, из ушей дым, из ноздрей дым, короче, ты слезы из глаз, ты кашляешь, ты бякаешь, рыгаешь, что хочешь ты делаешь. Вот, вот такой у меня первый опыт был. Ну, так потом постепенно э, все-таки крутизна переваливала э, то, что тебе не нравится, да, и ты как бы начинал вникать потом приходишь домой, также где-то собираешься, то есть ты куришь, ты круто елочку похаваешь, чем-то обмажешь себе руки, чтобы родители не узнали. Вот. А реально это конкретно начал... это было еще там ну, в школе где-то. А были ситуации, когда родители там полили? Да, были полили и хотели кормить сигаретами там чуть ли того, что и в задницу не вставляли, в угол ставили там ну Разные, короче, предупреждения у нее были, что не купят там чего-то, не будут делать для тебя то, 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 вот. Но я так старался, короче, не курить и не показывать родителям, да, что я, как бы, курю, вот, то есть это изначально было даже не мое, короче, вот. Я понял, что это не мое, я, ну, не курил, но в институте я начал жестко курить, вот, и в последующих 8 лет я курил, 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 вот, и... Где-то после леток шести я понял, что ну, надо что-то с этим делать, потому что у меня уже начался кашель, как у деда, вот. потом депрессии всегда были, вот изо -за рта запах такой, пепельница. Вот. Зубы желтые постоянно портятся, выпадают пломбы. Э -э вот. ну, ты себя некомфортно чувствуешь. Вот. Даже и спортом не хочешь заниматься. Ну, Нет тяги к какой-то работе у тебя. Вот. Тормозит очень э -э, умственные способности. Там, прекращаешь э -э, адекватно думать. Вот. То есть даже можешь не отвечать на обычные какие-то стандартные вопросы. Вот. читал книги, ну, книги это, да, там Малинкар тоже читал, вот, ну, оно так наполовину, то есть половину психологически, половину ты должен сам, короче, 50 на 50 внушить, очень много чего действует самовнушение, Улучшаешь ты бросаешь курить. Вот. потом э -э, это не помогало, то есть я все равно в итоге начинал курить. Вот и много раз пытался курить, хотя я знал, что э -э, бросать сразу это тоже вредно. Вот и, и как это ну, не странно, но все равно бросал, курил, бросал, курил. И э -э, в итоге так, в течение года я бросал наверное, раз шесть. То есть Месяц курил, месяц не курил, месяц курил, месяц не курил, вот, состояние мое все равно хуже было, хуже. Вот. И вот как бы из опыта я понял, что как возможно бросить курить. То есть из вот этого в течение года, когда я бросал, я из этого вытянул самое главное, благодаря чему можно бросить курить, это ну, самовнушение, во-первых, сила воли должна быть сильной. Да? Вот, уже бросаешь курить значит и, ну и в дальнейшем может добиться чего-то много вот улучшилось мое состояние я начал хорошо думать питание мое также улучшилось вот потом начал заниматься спортом Мне легче бегать началось вот дыхание мое лучше стало аппетит, как я уже говорил тоже появился у меня начали э, какие-то приоритеты в жизни появляться, вот цели. То есть я с ней начал видеть свою главную цель. Я вам этого не скажу сейчас. Вот. А, ну, курить это говно полное, вот, старая еще придача. И даже вот подходишь, да, знакомишься с девушками, как бы э, я очень люблю знакомиться с девушками. Подходишь к ним, с тебя аж фанит, э, как не знаю. Ну, так как из атомного реактора в Чернобыле, наверное. Вот. Руки пахнут, одежда пахнет. Ты даже хочешь ее поцеловать, но от тебя хуярит вот этой, ну, за пошлость, короче. Травизной это. блин, ну, это нехорошо. И она даже не хочет с тобой целоваться. Потому что ты на нее дышишь. Потом, короче, потом, когда куришь, да, очень много во рту там вкус говна, короче, аж даже чувствуется. Ты хочешь себе это делаешь, у тебя ну, фонит точно, короче. Ну, это неприятно и самому, и окружающему, в принципе, и все. Если ты работаешь и общаешься с людьми, с людьми и ты на них дышишь говном, короче, ну, то кто с тобой в дальнейшем будет общаться? То есть у тебя должен быть чистое дыхание. Хоть как бы ты из зубы свои не чистил, вот, все равно не поможет, короче. Вот. Ну, то есть жопа от рта никак, тоже не отличается, если ты куришь. Так что подумай, мой дорогой дружочек, стоит ли тебе начинать курить или нет? Ну смотри, и последних таких у меня, послушай тебя, три таких у меня как вопрос, не вопрос, а тема, которая сила воли. Вот насколько зависит от силы воли вот в других ситуациях, да, там тебе надо было где-то проявлять силу воли, и насколько эта сила воли взаимно связана с этим с курением. Насколько сила воли связана с курением? она ну, сила с курением и как и с курением, и с задачами нашей жизни, да, оно очень сильно вза взаимосвязано. Потому что если ты э, ну, просто желание, да, и хочется слова э, я хочу бросить курить, это они могут так и остаться. Я хочу и все. Вот. Но при этом тебе надо как бы постараться да вот что-то в себе внутри сломать э, какой-то и в голове тоже себе сломать и понять что тебе э, даст то что ты бросишь курить какие плюсы но ну, ты должен знать что никаких минус ты ничего не теряешь когда бросаешь курить вот ты должен э, разбить да все стереотипы э, то что нравится тебе не нравится короче э, где-то э, ну да попить кофе Э, с сигареткой это ну кайфово короче вот Но ты можешь также э, попить и чай с печенькой короче это естественно тоже кайфово вот поэтому э, ну сила воли это один из самых первых факторов который э, ну должен присутствовать в этом да есть следующее твои ну, как советы не пожелания вот, этим школьникам которые тоже хотят быть крутыми и, от как можно им, ч, другими методами от, ты уже через опыт можешь, что ты им посоветуешь как им не начать им же тоже надо ну, действительно казаться крутыми да вот, не секрет а как что ну э, таким э, короче и и школьникам, и студентам, и взрослым людям, что курить сейчас, это уже не модно. Сейчас очень модно. Чтобы быть крутым, это надо, надо иметь стальные яйца. Вот. Потом надо заниматься спортом, читать книги. Вот если ты знаешь, если у тебя есть ум, если у тебя есть голова, вот от этого ты крутой становишься. Потом, ну, блин, мышцы, как бы... Ты сам себя должен показать и вот творчески выливаться, вот так крутой ты, блин, становишься. А курение и все вредные привычки, это, ну, это наоборот, делает из тебя парашу. Не человека, а парашу, помойную яму. Ты должен осознать, что крутизна, э, ну, не в том, что ты делаешь э, что-то плохо, да, особенно своему организму, не говоря уже о том, что ты делаешь людям, вот, потому что кури курят и приносишь э, не только себе вред, а и окружающим, потому что им даже еще больше. Вот. А, ну спорт, знания, это даже пойти короче просто погулять по улице, вот, подышать свежим воздухом. ну все, прощаемся, пока, пока. Пока-пока. Э, как по-японски будет э, до свидания. Не знаю. А, с, с, сайонара. Сайонара.